Приветик, дорогуши! И сегодня мы будем готовить вкусняшки на Пасху! Поехали! А перед началом подпишись, чтобы не пропустить мои новые интересные ролики. Итак, у нас тут есть тесто, разная посыпка, ну и в принципе все, что вы тут видите. Тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя. Готово! Осталось нам только все это запечь. У нас, правда, микроволновка немножко грязная, но я думаю, что ничего страшного. Просто не обращайте внимания. Так, закрываем и запекаем. Вот такой вот у меня получился куличик. Рарити пончики. Ну и кому понравилось, обязательно поставьте лайк. И всем спасибо за просмотр. Всем пока!